потому что ну, нельзя их оттуда вытащить. Он не вытаскивается. Но скатывается бесконфликтно, или бывают все-таки, особенно когда какие-то вот переходные случаи, когда вот человек пытается переделать, переучить, вот как это часто бывает, не знаю, как там, прошу на душу, допустим, да, то есть наоборот, или как-то еще вот. Или просто человек, ну, отвлекся, ты его вернул, допустим, к этой машинке, да, потом он снова там отвлекся. Как это все? Ну, то есть, так что в целом они считают нормальным, то есть у них нет каких-то угрызений совести там или вопросов Нет, почему. абсолютно. То есть вот конфликтов нету, да? То есть просто его надо вот потихонечку вытаскивать, да? Ну что же, вот все по-разному. Вот одного так, а другой, например, может какую-то агрессию Ну да, проявлять. вот я про это как Типа, раз. что-то вы меня тут вытаскиваете из своего мира. Ну, Ну да, давайте я на вас рявкну. то есть бывает такое, да? Бывает. Есть Мгм. такие агрессивные. Но мы стараемся с такими не работать, потому что ну, он представляет угрозу реально. Потому что он неадекватно себя может повести в любой момент. Мгм. Вот. Ну так что, у нас тут один из